Как избавиться от храпа? Ну, дело в том, что у храпа есть несколько причин. Во-первых, это если человек спит на слишком высокой подушке, и у него просто-напросто пережимается гортань. Во-вторых, если человек работает и уровень все время за столом, и уровень, к примеру, компьютера или бумаг заставляет его сильно наклонять голову, вследствие чего происходит укорочение передних мышц шеи и напряжение задних мышц шеи. Гортань тоже будет изогнута. Вследствие этого резкое сужение прохода гортани внутри, оно будет вызывать в горизонтальном положении храп. Если причина только это, то здесь, собственно, работать с мышцами шеи. То есть передние растягивать, задние снимать напряжение спазм. Снимать напряжение спазм можно с помощью упражнений для шеи. Тут систем моря. Берите все, что хотите. Очень много упражнений в старых учебниках по физиологии. Прекрасных. Есть вальгусова шапочка, пожалуйста. На ней можно в проем закрепили палку, ее прикрепили. Она в медтехнике продается, и растягиваем мышцы шеи. Затем есть в даосских гимнастиках очень много упражнений на шею, и так далее. Затем снимать спазм мышц можно с помощью медовых ладок, с помощью соленых компрессов с мякоти тыквы, компрессов с картошки, с редьки, с горчицы в смесь с желтой глиной, и так далее, бла-бла-бла. В общем, про компрессы тоже во всех статьях про суставы, позвонки очень много рецептов вам даю. Вторая причина храпа может быть связана с напряжением межчелюстных и челюстных пространств. Оно возникает вследствие имплантов, вследствие неправильной коррекции зубов. Если были применены плохо вколотые антибиотики, они не рассосались, образовались внутренние шишки. Определить это тоже достаточно легко. Вы просто по линии челюсти идете, пальцами надавливаете. Если где-то ощутили боль, значит там что-то плохо. Тогда просто разминаете. Затем можно для этих участков использовать вакуумные массажные баночки. Есть специальный косметический набор из 6 банок. Продается все в той же аптеке, там он рублей 600 стоит. Зверобойным маслом намазали линию челюсти, баночку причпокали туда-сюда. Единственное, это сложно делать мужчинам, у которых борода. В таких случаях помогают просто небольшие камушки. Взяли и вперед пошли, как говорится, верхняя, нижняя челюсть и тому подобное. Причиной храпа может быть еще и нарушенная нижняя линия живота, то есть когда образуется поясничный сильный лордоз, прогиб, косые мышцы, идущие от почек, от позвоночника через почки, скажем так, и к нижней части живота, они растягиваются и образуется такой нижний карман. То есть живот начинает провисать. У женщин это всегда возникает после родов или после резкого подъема тяжести. То есть мы просто под это не приспособлены. У мужчин эти мышцы короче, поэтому дольше, скажем так, держатся в нормальном состоянии. И здесь упражнения на нижний пресс, то есть банальные подъемы ног. Можно во время подъемов ног между ступнями зажать кирпич, мячик, что-нибудь. Собственно, другое не поможет, потому что растянутые эти мышцы, они приводят к провисанию еще, к опущению почек, к провисанию толстого кишечника, ободочной части кишки, сигмовидной части кишки, как следствие плохое пищеварение, запоры, геморрой, простатит, и опять же бла-бла-бла, куча проблем. Это не только храп. Поэтому здесь срочно заниматься.